Здравствуйте! Приветствую вас на своем канале. С вами снова я, Татьяна. Ну что, давайте посмотрим такую тему расклада. Кто посеял ветер, уже пожинает бурю. Кто посеял ветер, уже пожинает бурю. На 3 варианта. Расклад общий не забываем. Проиграться он может не с каждым, поэтому будьте внимательны к данной информации. Итак, кто посеял ветер, уже пожинает бурю. Кто посеял ветер, уже пожинает бурю. Кто в вашу сторону посеял ветер, уже пожинает бурю. И какая история у вас с этим человеком, который сеял ветер в вашу сторону и уже пожинает бурю. На 3 варианта, на 3 позиции. Выбирайте свой. Расклад общий не забываем. Проиграться может не с каждым. Будьте внимательны к данной информации. Ну что, мы начинаем. Первый вариант. Синий камушек. Кто посеет ветер, уже пожинает бурю. Во-первых, этот человек вообще слеп. Не видел реальность ситуации. Жил какой-то своей иллюзии. Или же, ну, не видел реальности однозначно, 100%. Здесь от реальности очень далек. Человек, который хотел конкретно праздника, достатка, денег. Финансы только радуют этого человека. Человек из карта Сад, социум. Очень много о вас вел каких-то разговоров. Социум, общество, и эта личность за вами наблюдала. Говорят, в убытках сидит. Двуличный человек, которого закрыты все пути дороги. Этот человек применял на вас магию. Теперь сидит в собственных страхах, потому что перемен нету никаких. Действовала на постоянных основах в вашу сторону. Здесь женщина ожидала результаты. Женщина целенаправленно вам вредила, вела о вас разговоры, воздействовала на вас магией неоднократно, надеялась прийти к каким-то переменам. Ожидала положительных результатов, наблюдала, магича на вас, наблюдала за вами. Как бы человек на расстоянии от вас. И она делала это целенаправленно, притом она не видела реальности. Ей хотелось финансов, достатка, праздника жизни, вот, чтобы у нее было все хорошенечко. Но здесь она целенаправленно вам вредила. Что это за женщина? Ой, женщина, которая видела шансы, возможности, которая, ну, как контролировала, наблюдала, она к вам привязочки делала. Но здесь говорят о том, что эта женщина не может никак освободиться от своих идей или от своих желаний, как-то достичь своих поставленных целей. Вот. Женщина, которая делала к вам привязочку. Эта женщина о вас не имеет никакой больше информации абсолютно. Этот человек не может знать о вашей личной жизни. Говорят, эта женщина закрыта. Что это за дама? Ну, говорят, эта дама проявляла любятину в вашу сторону долгое время. Слепо верила в том, что она держит победу, попала в собственный капкан. Эта женщина сейчас полностью озадачена, охлопочена тем, что она очень сильно вам завидовала. Здесь зависть была сумасшедшая. Это ваша свекровь. Она на расстоянии от вас. У кого-то свекровь, у кого-то бывшая жена с тещей. А у кого-то действительно свекровь. Понесла убытки, потери. Она двуличная. Для нее приоритет это только деньги. Так, будет ли она сегодня заказывать какую-либо парчиковую работеночку? Нет, не будет. Не будет. А говорят, здесь она вообще возомнила себя чуть ли не царевну. Она в мужских энергиях. А притом мне здесь показывают как мужчину. Почему? Или она в таких мужских энергиях. Да, она чересчур требовательная.
Угу. С вами конкурировала, боролась. Думала, как разрешить с вами данную ситуацию. Очень упертая в своих желаниях. Нет, она сидит, она уже ничего не хочет. Не принесло ей ту радость, которую она ожидала, что она вам делала. Вариант у нее без вариантов. Она находится в утратах. Хотела она себе, ну, я же говорю, финансы. Для нее финансы это все, это радость жизни, это деньги. Вы вернули ей абсолютно все. У нее сейчас полностью нищета, борьба за выживание, финансовые проблемы, которые она не может разрешить. Находится она в утратах. Все пошло наперекос. Работы делались через христианского эгрегора. Она в злости, в ярости. Очиститься не может через перекресток. Перекрестки не работают. У нее негативчик в доме. Она воровала ваш ресурс. Воровство ресурсов было. Проводила... Смотрите, здесь, скорее всего, был украдник вашего ресурса, вашего изобилия, ваших возможностей. Вот на данный момент день сурка, у нее нет изобилия, у нее проблемы с финансами, делает, пытается, может, как-то или почиститься, или как-то очиститься через перекрестки. А вас она вообще ничего не знает, как у вас, что и почем. У нее раздвоение личности, я так думаю, что, наверное, шизофрения в голове гуляет или свистит. Что вам нужно знать здесь сейчас вообще? Ну, у нее порочный круг бедствий, говорят. Угу. Она ищет себе спасения. Она лишена покровительства. Говорю сразу. Она заключала сложных договоров, сделок. У нее порочный круг бедствий. Эта дама, ну, говорят, что эта дама? Эгоистичная, самоуверенная. То, что она хотела, она не достигла. И она находится в разочарованиях. Она хочет достичь то, что ей бы хотелось. В итоге у нее сейчас такие большие проблемы. У нее такие какие-то большущие проблемы. И она пытается эти финансовые вопросы разрешить. Она в каком-то таком тупиковой ситуации, что она не знает, как... Ну, у нее нет возможности выбора. У нее даже нет денег, чтобы куда-то обращаться. Или у кого-то... Кому-то заплатить, чтобы кто-то помог. Она сейчас сидит в такой заднице, что просто. Может только об этом разговаривать. Несет убытки, потери. Так, ну что, находится в эмоциях, в переживаниях. Но опять же, я вам скажу так, что эта женщина, она не видит реальности, что на самом деле происходит. Понимаете? Она даже не понимает, что она сделала такого, из-за чего у нее сейчас такие большие проблемы. Второй вариант. Кто посеял ветер в вашу сторону, уже пожинает бурю. Человек, с которым вы дружили. Человека, которого вы называли другом, или вы этого человека даже, быть может, любили. Или открывали. Ну, сейчас посмотрим. Говорят, не признает своих ошибок. А здесь говорят гордыня. Гордыня. Очень большая, не дает покоя. Это женщина. Женщина, у которой вообще совести нету. Гордыня непроработанная. Желание у нее достичь своей цели. С вами как-то разобраться. Угу. Считает, что она стала жертвой этого всего. Я вам хочу сказать, во-первых, этот человек стал жертвой своих работ. Это раз. А во-вторых, это женщина, получившая откат 2. Это женщина, которая сейчас сидит в раздумьях, что ей делать дальше, как ей выходить с данной ситуации. Но совести там не ищите. Не ищите, ее там нету. Эта женщина загнала себя в полный тупик. Что это за женщина? Ну, женщина, которая занимается мантикой, эзотерикой, магией. У вас с этой дамочкой были какие-то судебные вопросы. Судебные вопросы, да.
Она прикладывала очень много усилий, но это, говорят, все в прошлом. Вела об этом очень много разговоров. А, теперь стоп. Первая женщина, с которой у вас были судебные дела, она надеялась на удачу, на успех, на разрешение вопросов. Прикладывала усилия. Такая придумкуватая, да, будем говорить так. Считала, что она самая умная. Вторая женщина, знакомство в интернете, которая с вами конкурировала, считала себя мудрой. Вот, считала себя мудрее вас. Но показалось. Все оказалось пустым. Зрелая женщина. Рассорка, конфликт, скандалы. Она теперь сидит в нищете. Знаете, здесь как будто у вас 2 человека, 2 женщины. Первая по судебным процессам, а вторая знакомство в интернете. Зрелая женщина, с которой были конфликты, скандалы. Которая теперь сидит в каких-то своих переживаниях. Считала себя самой мудрейшей, самой умной. Она теперь не может... Она вообще в ограничениях. У нее нету благополучия, нету радости жизни. Она не знает, что ей делать, как ей быть. Знакомство в интернете. Дамочка считала, что она как-то с вами разрешит данную ситуацию. Ни хрена, говорят. Нифига. Значит, смотрите. 2 женщины. Одна судебные дела. Вторая зрелая, которая хотела каких-то там с вами разрешения вопросов. И одна и другая находятся в тупике. Выбор делали по сердцу. Искренне этого желали, да, как-то с вами разрешить эту ситуацию. Так, по судебным делам будет ли? Нет, говорят, ну, карта смерть нет. Это законченная игра. А это будет ли заказывать сегодня на вас что-либо, какие-либо работенки. Но она здесь не одна, возле нее есть мужчина, которые хотят, ну, я думаю, да, мы сейчас посмотрим, что, потому что такие 2 карты, тут у вас борьба с этой дамочкой, такая серьезнейшая борьба, я так понимаю, да. Вот что касается вот этой ситуации с судом, здесь закрытая тема, это все конец, об этом можно забыть. А вот здесь еще, будем говорить так, угольки горят. Не остановились, не успокоились. Думает, как разрешить данную ситуацию. Женщина хладнокровная, решительная. Ну, что она заказала? Давайте посмотрим. Ну, во-первых, говорят, у нее подселение сущности. Стяги-перетяги. Она пытается... У нее энергии нет. Она пытается у вас стяг сделать. Пытается сделать стяг. Она, говорят, в трансформации, допустила ошибки в магии. Делает какие-то отжиги, чистки. Она как будто как двуручница. Ух ты, блин. Она вам даже насмерть делала парщиковую работу. Закрывала вам все пути дороги, хотела вашу... Так она же чокнулась. У нее же шизофрения. У нее с головой какие-то помехи идут. Она делала стяги. Она работала через мир мертвых. Она двуручница. Пыталась делать отжиги. Но вообще вас, знаете, как настроена вас вообще уничтожить. Вот именно уничтожить. Здесь не просто у вас что-то забрать, а забрать у вас все. И как бы увидеть ваше разрушение. Ну, сейчас мы посмотрим конкретно, что на сегодня человек заказал. Конкретно. Что на сегодня она заказала. Чистку. Да, чистку. Она пытается очиститься. Пытается от этого освободиться. Потому что показали, как полностью работу, которую она проводила, что она делала. Она венчала вас с миром мертвых. За какого-то неупокоенца. Закрывала вам все жизненные пути. Да, там жесткая была какая-то магическая работа на вас. Очень жесткая. Такая рискованная тетка у вас тут, да? Так, хорошо, давайте посмотрим, что вам делала эта дамочка по судебным делам.
Ой, тут конкретно на суицидные мысли, чтобы у вас в отношениях ничего не ладилось, на охлаждение отношениях, чтобы у вас ничего не складывалось. Говорят, очень много погостной работы. Ну, смотрите, что я вам хочу сказать на данный момент. На данный момент здесь говорят уже о другом. Первое. Смотрите, нищета, борьба за выживание. Даже не, вот дальше я не буду тянуть никакой карты. Первое. Здесь говорится о том, что эта женщина далеко не здоровая. Почему? Потому что у нее вообще вот мысли о суициде, да. У нее не складываются отношения с мужчинами, с противоположным полом. Говорят, здесь были некропривязочки через христианского эгрегора. Угу. Она сама ведьма. Говорят, я же говорю, у нее шиза. А и знаете, что она пыталась? Она пыталась своровать вашу удачу и ваши возможности. Но, говорят, теперь у нее крах. Полный крах. Полный крах. Крадник удачи ставила. Пыталась вашу удачу своровать. Возможности ваши своровать. Ну, говорят, что одна, что вторая в тупиковой ситуации. Что эта матрешка заказала. Но, во-первых, она не может очиститься. Она делает какие-то отжиги, чистки. Пытается от этого всего избавиться. От своих работ ошеломляющих. Но, говорят, это все бесполезно. Так, что вкратце вам нужно знать вот за эту ситуацию, связанную с судебными делами. Ну, говорят, все, человек все. Человек выдыхался, попытка увенчалась неудачей. Человек уже ничего не хочет. Сам находится в страхах. Потратила, может, много денег на это судебные тяганины. Нищета, борьба за выживание второй раз выпадает. Понимаете, здесь стабильность полностью ушла. А у человека апатия, разочарование, нежелание что-либо делать. Так, что в этой ситуации вам нужно знать? А то, что это, говорят, пребывает в иллюзиях. Говорят, ну, для нее это котел ад. За ее закулисные игры. Да там вообще. Это вообще, говорят, сама себе какой-то приговор подписала. Не буду озвучивать какой. Такое чувство, как будто вот она сделала такую работу, от которых теперь сама же, от своих же рук и понесет наказание. Говорят, она играла в игру, в которую она просто верила, что она выйдет победителем, она с вами там разберется. По итоге, говорят, все. Для нее это повернется адом, и она открыла ящик Пандоры непоправимых событий. Она пребывала в каких-то иллюзиях, своих желаниях, но недооценила то, что оно повернется против нее же самой. И сидят теперь в самопознаниях, размышлениях, да, разобраться в данной ситуации. Третий вариант. Давайте посмотрим, кто посеял ветер в вашу сторону, уже пожинает бурю. Человек, который вас предал. Карта измены. Здесь было какое-то конкретное предательство. Предательство. Предательство может в любви, в отношениях. Здесь человек предал, знаете как, предал... Отрекся от любви. Отрекся от любви. И лишился защит. Напрасно потрудился данный человек. Здесь женщина у вас. Женщина, которая коварная, очень подлая. Которая имела дар. Она лишена любви и поддержки от высших сил. Высшие силы больше за этой особой не... Здесь предательство высших сил. Предательство рода, предательство высших сил. Это женщина, которая привела собственноручно себя к краху. Женщина, которая на вас сделала вольт. Женщина земная, приземленная. А что по карте подарок? А теперь говорят все. Подарком стало то, что это все ни о чем. Эта женщина, она вас где-то в пространстве. Но, говорят, ее планы не реализуются. Она за вами наблюдала, она понесла полное поражение. Угу. Очень такая была царевна-лягушка. Плевать на других, лишь бы мне было хорошо. Очень упертая в своих желаниях была.
пелена, безысходность теперь. Через свои желания. Здесь больше такие партнерские отношения, но человек, эта женщина находится у вас где-то в пространстве. Что-то транслирует, что-то выступает. Говорят, у нее полный крах. Коварная, подлая, которая вас как преследовала, как призрак. Говорят, для нее подарком стало то, что все, что она хотела реализовать, оно не имеет никакой прочности. И не имеет. Будет ли она сегодня заказывать на вас какую-либо причековую работу. Все, говорят, в прошлом. Говорят, жадность проявляла. Она в таких мужских энергиях, которая ожидала положительных результатов. Говорят, это все закончено. Там есть мужчина и женщина. Может, она семейная, эта женщина, да? Может, она, ну, здесь мужчина и женщина. Надеялась на счастье, радость, удачу. То, что она вот так. Говорят, это конец. Но это конец. Угу. Очень много на себя взвалила. По десятке жезлов. Непосильное взяла. Говорят, прикладывала усилия к своим желаниям. И опять же, здесь мужчина еще есть. Мужчина еще есть в этих желаниях. Они как будто вдвоем прикладывали усилия, боролись с вами. Говорят, тупичок. Мужчина здесь вообще такой. Видел шанс, перспективы, возможности, уверенность какая-то была. По итоге, говорят, все повернулось против них же самих. Люди из прошлого. Здесь фортуна повернулась к ним попой. И привели они сами себя к краху. Материально зависимая женщина. Жадность проявляли очень большую. Ничего сегодня не заказали, абсолютно не заказали. Здесь они думали с вами разрешить данный вопрос относительно прошлого. В прошлом было, сейчас нет. Так, что они делали? Ой, они, говорят, в депрессии сидят, потому что ничего не работает с того, что они делали. Здесь, говорят, была родовая сила. Угу. Защита рода были. Проводили обряд на крови. И много раз это делали. Работали через хозяйку кладбища. Работали через карты, просматривали. Угу. И что? Рунами работали в ночное время. Рунические ставы. Парчаковые работы насылали. Осознанные сделки заключали на постоянной основе. Но все, говорят, пошло наперекос, они в закольцовке и напрасно трудились. Напрасно это все они делали. Здесь, смотрите, вот определенная часть идет о самом человеке, да, самой женщине. Что женщина имела родовую силу. У нее была конкретная родовая сила, передана по роду, родам, да. Это не принятая какая-то сила. Она родилась с этой силой родовой, с родовыми знаниями. Эта дамочка работала через хозяйку кладбища. Эта женщина работает с картами. Как бы занимается намантикой, вот этими всеми делами, рунами. Вот она больше вот рунические ставы, говорят, сразу идут. Эта дамочка с помощью рун, она вам вредила. Наводила на вас порчу. Ставила охранцов, темных сил на защиту своей работы. И дальше идет, что в июне месяце, на день летнего солнцестояния, вот то, что эта дамочка трудилась, осознанно она делала. Это не то, что она там не осознавала, что делала она. Она как будто вот на постоянной основе вот вам вредила рунами. Говорят, это все пошло наперекос, и эта женщина, ну, попусту трудилась. Дальше. Дальше идет, что эта женщина воевала с вами чужими руками. Вот. Здесь были очень много соборной магии. Она понесла убытки, потери. Вот даже вот эта магическая война, она не принесла ей результата. Говорят, здесь даже ничего не началось абсолютно. Новых начинаний никаких и не было. Изменений никаких не было. Назад точку отсчета. Говорят, у вас не была магическая война. Что она хотела? Своровать ваш ресурс. Вульгарной магии очень много применялось. Заказы делала. Заказывала чистки она. Чтобы очиститься, освободиться. Да,
Творила беззаконие. Она, говорят, сейчас в чистках сидит, но это все бесполезно. От своего беззакония пытается очиститься, но очиститься она от этого тоже не может. Это крах. И, в общем, давайте посмотрим, что вам нужно знать об этой ситуации, об этой женщине, что вам нужно знать. То, что у нее раздвоение личности, скорее всего, у нее шизофрения. Она энергетический вампир. Здесь еще показывает мужчину, ребенка, как бы она семья. Она теперь боится за себя, за свою семью, за своих детей. И дальше. Здесь говорят о том, что есть какая-то болезнь, которая изнутри ее выжирает. Реально болячка есть. И она об этой болезни узнала. И ей страшно. Ей реально страшно. И эта дамочка, она как будто сидит в ожиданиях, что произойдут перемены, или она найдет выход с данной ситуации, или она вылечится с этой болячки. Она надеется, что все наладится, что мы очистимся, сидит в чистках, а говорят, она одержимая чистками. И эта дамочка не понимает, что она не сможет не изменить ситуацию. Она ничего не сможет изменить. Что она не сможет изменить ситуацию, прийти так, как ей хочется. Говорят о том, что она закрыта в этой всей работе. И как бы она ни пыталась почиститься, это будет невозможно. Она пытается детей своих чистить, но не получает положительного результата. Она пытается мужчину своего чистить. Угу. Мужчина вообще в ярости. У мужчины нету кайфажорства. У мужчины нету наслаждения жизнью. Он находится вообще в ярости, в разочарованиях. Пытается теперь чиститься. Он был изначально спокойный и считал, что ну, мы с этим разберемся. Мы знаем, как чиститься. А в итоге говорят, не, нифига. А она теперь вообще находится в ярости, в ревности, озадачена, в разочарованиях, думает, что ей делать, как ей выбираться. Сил у нее нету. Ей полностью весь негатив возвращен. Она не может избавиться от своей зависти по отношению к вам. Она завидует, что у вас все хорошо, а в нее идут разрушения. И большие проблемы в семье. Для нее это станет сюрпризом. Большие проблемы в ее семье, в ее жизни, с ее близкими. Это реальный крах. И высшие силы ее поддерживать не будут. Она утратила любовь и поддержку и защиту высших сил покровителей. Вот такие у нас были 3 варианта. Пишите свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем хорошего дня. Всем пока.